I wanna know. Говорит и показывает Москва. Неправильно. Филадельфия. Мексико. Оттава. Да. Флорида Пантерс, О, Каролина. полегче, парень. God damn it. Торонто, да, в юниорской лиге, потом вернулся в Россию, потом в Вышке поиграл чуть, потом уехал же в Чехию, да? Ты возвращаешься и думаешь, что происходит? Я как будто 2 года в хоккей не играл. Возможно, Как это зайти в был вообще зайти- единственный шанс. Ну, у меня мозг не работал. Вчерашнее забыто, завтрашнее закрыто, сегодняшнее даровано. Какой ты Никогда хороший, ни о чем Ну, не думал. насколько ты хороший. Это круто, блин, это Документалка уже снимается или нет на Netflix? Вот мы же начали. Леха, у нас же наша, чуть не стол не уронил, рубрика постоянная «Звонок в Америку». Да, у нас звонок в Америку, American Call, Moscow Calling. Можно так назвать. Moscow Call. Moscow Call. Ты будешь меня поправлять теперь всю жизнь? Да, до конца. Говорит и показывает Москва. Во, кстати, Да. так надо начинать. Да, да. И у нас в гостях... Нет, забыли, у нас не в гостях. В гостях. Мы на связи, мы на Наша связи. телепередача. Да, мы на связи с Даниилом Миромановым. Даниилом Миромановым. Как ты так умудрился накосячить сразу? За 1 минуту раз 6 меня вырезали. И встали. Да, Данил, спасибо, что позвонил. У нас первый гость, которому мы звоним в ночное время. Вот, ну, прямо сейчас у нас сильная разница, у нас практически ночь. А сколько у тебя сейчас времени? 3 с чем-то. 3... Вот это вот всегда вопрос, 3 AM или PM. И я все равно забуду. Серьезно? Да. Ну это же просто. PM, 3 PM? конечно. 15. Сколько сейчас там минут? У вас 11 сколько? 11:10. 11:10, у меня получается 15:10. А ты где находишься? В какой город? Вы же сегодня ночью только отыграли игру, да? Мы вчера играли в Каролине, и после улетели сразу в Филадельфию. Сегодня выходной, завтра игра с Филадельфией. Слушай, а как вот у вас выходной? Какие у тебя планы на выходной день? Ну, помимо звонка. Помимо звонка выспался, затем сходил, немножко прогулялся. Здесь так на самом деле прохладно, всего там плюс 3, плюс 4. Сходил на прогулку, хороший день сегодня, голубое небо, ярко светит солнце. Вот. Сходил покушал, взял кофе, вернулся в номер. И вечером пойдем на ужин с Егором Шаранговичем, Андреем Кузьменко и Ильей Соловьевым. Такая небольшая русскоговорящая бригада. Слушай, да, всем обязательно привет передавай. И если ребята... Обязательно. Мы будем ждать ребят, обязательно постараемся им набрать. И надеюсь, что они ответят нас. Макс, стартанул розыгрыш плов, и в первом раунде уже есть сенсация. Адмирал на чужой площадке победил Челябинск. Как Для ты меня это считаешь? не сенсация, Алексей. Как ты считаешь, как пройдет второй матч? Адмирал победит, пускай не в основное время, но С учетом победит. овертайма 3,90 коэффициент. Именно То есть так. ты говоришь, чтобы брали ставку 3,9. 100%. Я убежден, что Челябинск победит с разницей в 3 больше шайб, и у вас будет коэффициент 2,45, поэтому забирайте, ставите 1000, 2500 ваши. Это получается фора. Это Форест, да, с такой форой. Еще один матч очень интересный, любопытный. В Магнитогорске встречается местная команда с Омским «Авангардом». И как ты считаешь, как здесь закончится матч? Ну, я тут уверен, что «Авангард» опять победит. 100%. 2,10 с учетом овертайма и 2,85 в основное время. Если побеждает Омский «Авангард», то с 1000 вы забираете 3. Я тоже подключаюсь. Я думаю, что Омск победит на чужой площадке в основное время. Так, а если вы новый пользователь, по промокоду «Коробка» можете забирать фрибеты и пользоваться. Нам не жалко. Скажи, пожалуйста, а если тебе недолго устанавливать телефон, ты можешь показать вид в окно, что у тебя за окном? Да, конечно.
Сейчас переверну камеру. Вот. Ого, Вау. это Такой вид. Вау, 56-й этаж. Вот. Круто. Поэтому так, Лёх, тоже круто Я сидеть, так вот смотреть, в Перми наблюдать. жил, я также в Перми жил, Это когда по Филадельфия. вышке играл. Там вон, получается, площадь и лестница, там, где этот Лунки, Рокки да? в фильме забегал по лестнице вверх. Вау. Да-да-да. Обалдеть. Ну, прикольно, Слушай, на самом вообще деле. очень Я второй красиво. раз в этом отеле. Вот. Да, очень. Хороший вид. Да. Слушай, а у вас часто вот так перед играми, что выходные сейчас? Это из-за того, что конец сезона или по ходу и в начале сезона такая же история? Не, здесь как в НХЛ по правилам у тебя должно быть минимум 2 выходных в месяц, по-моему, или больше. Это требование профсоюза игроков. Вот. Из-за того, что сейчас на самом деле у нас длинный такой выезд, у нас вот сейчас выезд с Вашингтона, потом Тампа, Флорида Пантерс, Каролина. Полегче, парень! Я уже не успеваю. Флорида Пантерс. Panthers. Не, я сказал Флорида. Пантерс. Слушай, а топовые Сказал по-русски. все топовые команды, то есть у вас выезд такой вообще непростой. Да, приличный выезд получается. Ну, первый раз вообще такой длинный выезд. Обычно как-то они все это разбивают. Если западные команды едут на восток, то на несколько выездов все это разбросано. А так, можно сказать, собрали все в одну. Сейчас у нас сколько Вашингтон, Тампа, Флорида, Каролина, Начнем с Вашингтона. Филадельфия и Даллас. Ты же Извини, он да. не дал забить овечки. Ты же за овечки не забил в вашей игре, да, по-моему, когда вы играли с ними? Забил. Да, забил, точно. У тебя -1 или нет? Нет. Слушай, ну вообще у каждого спрашиваем, следишь ты, не следишь, разговариваете вы об этом в команде, за рекордом Овечкина, я имею в виду. Обязательно. Такой исторический момент. Во всяком случае, постоянно ребята обсуждают в раздевалке и по телевизору тоже постоянно крутят. Там, как говорится, вот отсчет до рекорда Алекса. Вот. И мы как ребята, как русские, естественно, следим и переживаем. Ждем, конечно, когда он побьет рекорд. Это такой очень исторический момент. И даже вот парни обсуждали в раздевалке то, что видно, как в этом году вот именно сейчас Ови, он прям настроился и прям реально хочет побить рекорд. Вот, и очень интересно наблюдать. И, вообще присутствовать и быть в лиге вот в этот момент, когда он побьет этот рекорд. А ты поздравил его, кстати, после игры или что-то такое? Может, отбил во время игры ему? Подъехал просто. Нет. Молочек. Не, он красавец на самом деле. Тащит Вашингтон и тащит русский хоккей вперед, поэтому, вся хвала ему. Слушай, а вы так с русскими ребятами в разных городах, когда в другие приезжаете на игры, ты постоянно сходите с кем-то или ты как со всеми общаешься, не со всеми? Редко. Так, на самом деле, я особо не знаком с русскими ребятами, кто в лиге. Вот Жень Додонов, Илья Любушкин в Далласе, с ними хорошо знаком. Потом Кузю сейчас обменяли, в Филадельфию сегодня сходим. Затем Паша Дорофеев в Вегасе и Ванька Барбашев. Поэтому только с этими ребятами, в принципе, знаком и общаемся. Состоялся обмен, как ты назвал его, Кузя. Кузьменко обменяли. Вообще, то есть к этому шло, как ты отреагировал, как он отреагировал к переезду? Сегодня обсудим. Не знаю. Но это все так на самом деле быстро произошло, потому что постоянно обсуждали эти моменты с Андрюхой. На самом деле так все это очень интересно произошло. С кем мы играли? По-моему, мы вроде как играли с Детройтом, и буквально вот перед собранием
ко мне подходит Кузя и говорит, типа, я не играю. Я говорю, вау, типа, что такое, обмен, что ли? Он говорит, ну да, мне там позвонил генеральный, я пошел, сходил к генеральному. Он говорит, там, у меня типа запрет на обмен в Филадельфию, там у тебя есть какое-то время, там езжай домой, там подумай и позвони агенту и возвращайтесь к нам с твоим решением. Вот он буквально там за пару минут переоделся, уехал, сходил на собрание, хотел вернуться, там спросить у него какие-то вопросы, поговорить, и он уже угнал домой. Потом после игры мы с ним там списались, созвонились, он говорит, ну все, там обменяли по факту, потому что у них там наклевывалась сделка, игра была, получается, 7 часов, в 3 часа там началось какое-то движение, получилось, что получился такой, как обмен 4 игроками, то есть Фрост Фарби из Филадельфии, и Кузя и Пелтье, там молодой парень из Калгари. Вот, и в принципе так все очень быстро получилось. Кузя говорит, ну, никаких разговоров не было, ничего не было, просто так оно все по щелчку пальца и получилось. Ну, просто он поехал к тренеру, который вообще не подарок совсем. Ну, мы этот момент с ним обсуждали, и он говорит то, что ему, в принципе, нравится, и, ну, Торт там сколько лет уже в лиге, такой, ну, крутой дядька. На самом деле, если отдаваться полностью, если, ну, то есть подходить ко всему с дисциплиной, делать работу на 100%, то, ну, у него не будет никаких вопросов, у тебя не будет никаких проблем. Просто, насколько я знаю, там Торс не любит лентяев и не любит недисциплинированных игроков. Данил, расскажи, пожалуйста, у вас недавно была пауза, Кубок 4. Во-первых, следил или не следил, да, и как ты, чем занимался в эту паузу? Да, и такая еще большая пауза. В НХЛ же первый раз вообще в целом, что посреди сезона, там матч звезд, как правило, поменьше. Ты как вообще? Да. Ну, для игроков, кто не ездил, кто не играл, это такой прям отпуск посреди сезона получился, потому что я с женой полетел в Мексику, и мы были в Мексике, получается, 8 дней. И все время, да, когда мы были в Мексике, я и говорю то, что вау, чувствуется, как будто, ну, реально сезон закончился, и такой этот отпуск после сезона, потому что, ну да, обычно, когда у тебя матч звезд, максимум тебе дают там 3-4 дня и возвращаешься к тренировкам. А тут буквально реально полностью было 2 недели, то есть нас распустили на 9 дней, и потом еще тренировались 4 дня. То есть там набирали игровую кондицию, там вкатывались и готовились. Вот. А так, ну, я считаю, что это очень круто получилось, и ребята там, у кого были какие-то микротравмы, полностью восстановились, отдохнули. Ну, самое главное головой и ментально, морально отвлечься, перезагрузиться, передохнуть. И все ребята вернулись, ну, просто с новыми силами, с полной энергией и, как говорится, погнали в бой. Мне, знаешь, что интересно? Вот ты помнишь вот эту первую тренировку после этой паузы? Это же всегда расплата наступает неимоверная. Как будто вообще. Да, так и есть. Я помню, да, когда мы полетели, я сижу в самолете и такой думаю, ну ладно, надо наслаждаться, потому что первая тренировка будет сладкая. Потому что реально я всю жизнь в хоккее, и это для меня такая самая большая загадка, что реально ты набираешь форму, прям, чтобы выйти на пик кондиций, там 2-3 недели, и теряешь ее буквально, реально, там, может быть, там 2-3 выходных тебе дают, ты возвращаешься и думаешь, что происходит? Я как будто 2 года в хоккей не играл. Я почти не в течение растеряю вообще форму. У меня так это. Да, для меня это всегда такая загадка, я никогда не понимал, но надо
надо брать это как факт. Ну, просто осознаешь и понимаешь, что первый день будет тяжело, а потом как по накатанной. Ты первый парень, кому мы звоним, и я с тобой не знаком, Макс с тобой не знаком. Знаешь, хотя у нас есть такая рубрика постоянная, спрашиваем ребят какой-нибудь факт, очень интересный факт о себе. Сможешь нам что-нибудь, нам и телезрителям о себе что-нибудь рассказать такого удивительного, как... Телезрителям. Я сказал телезрителям. Телезрители, нормально у нас, мы на Первом канале выходим. Да, конечно. Ну, первое, что пришло мне в голову, это когда мне было 7 месяцев. Чего? 7 месяцев? От рождения? 7 месяцев. Ну, интересный факт о себе, правильно? Ты помнишь себя? Нет, я не помню, но факт интересный. Да, ну-ка. Да, когда мне было 7 месяцев, мы переехали с родителями в Аргентину и жили в Аргентине 2 года. Вот это такой интересный факт. Особо немного кто об этом знает. Вот. И еще интересный факт, что я поменял амплуа в 19 лет. То есть до 19 я играл в нападении, потом в 19 я поменял амплуа и стал защитником. А как так произошло? Это же, ну, это, я понимаю, там до 10 лет, там до 13 лет, да, поменять. А как так в таком возрасте? И... Ну, там, понимаю, на матч, знаешь, там на 3 матча кого-то подстраховать. Как вообще поменять? Да, очень интересная история. В общем, когда мне было 16, и мы с родителями поехали в Торонто, где там наши ребята, мои соотечественники, там кто-то из русских ребят учились в спортивной академии, играли по детской школе. Один из них был Никита Корстелев, который сейчас в «Тракторе». Вот. И получается, в детстве мы оба 97-го года играли против друг друга. Он был в ЦСКА, я был в Руси. Вот. И потом он, по-моему, в 15 либо в 14 уехал в Торонто, в спортивную академию, «Эверест» называлась, и играл одновременно там по детской школе. Вот. И мы как-то об этом узнали. Моя мама связалась с его мамой. Вот. Они нам об этой академии рассказали, и мы решили поехать посмотреть вообще, там, что за история, что и как. В общем, поехали, все разузнали, и также одновременно, получается, был апрель, там проходили как пробные там, тренировки, то есть как это все происходит. Каждый год команда набирается по новой, то есть у них происходят такие вот как трайауты, где ребята приходят, там платишь $20, там тебе дают какую-то форму, там майки и так далее, то есть ты платишь тоже за аренду льда, происходит, там идет тренировка, потом ты играешь, и там тренеры и все менеджмент там, этого клуба наблюдают за тобой и собирают команду на следующий год. То есть я вот сходил на трайаут, и то есть меня взяли в команду. И это потом... ты еще был нападающим, да? Я был нападающим, да. Мне было 16 лет. Вот. Потом, как закончился трайаут, мы уехали домой в Москву. В Москве провел лето. И в сентябре я уже поехал в академию, уже все собрался со всеми вещами, все, полетели, уехали. И начался учебный год. Начался хоккейный сезон, вот, отучился год, и как получилось, что меня летом задрафтовали в OHL, драфтовал Лондон Найтс. Наступил такой момент, нужно было как-то двигаться, и непонятно такой момент, что делать, и куда двигаться, какое направление выбирать. Вот, и тогда мама моя нашла контакт Игоря Николаевича Ларионова и написала ему письмо. Обратилась к нему с каким-то там советом, попросила совета Игоря Николаевича там, и помочь там, в выборе какого-то направления. Вот. Он буквально через 10 минут перезвонил, они с ней так хорошо поговорили. Он говорит, у меня в апреле
здесь собирается небольшой как кемп, лагерь, там, берите сына, приезжайте сюда, потренируемся, поиграем, посмотрим. Хочу на него посмотреть. В общем, мы тогда были в Торонто, сели в машину, поехали из Торонто в Детройт, где он на тот момент был, ехать буквально где-то 3,5 часа. Мы приехали, и Игорь Николаевич собирал такой небольшой кемп из ребят, небольшой лагерь, там тренировались, был турнир тоже, было 2-3 игры в день. Вот, и на тот момент в кемпе было, наверное, где-то там 12-13 ребят, кто были нападающие, и было где-то 3 защитника. Игорь Николаевич разделал и говорит: ребят, кто хочет в обороне сыграть? Я про себя подумал, думаю, я могу сыграть без проблем, потому что я постоянно буду играть, Игорь Николаевич побольше меня посмотрит, я больше буду на льду. Сыграли еще одну игру, он говорит, вы вообще не понимаете, говорит, нам нужно его сделать защитником, говорит, атакующим защитником, говорит, потому что он длинный, хорошо катается, хороший пас, хорошо видит поляну, надо его делать защитником. Это на тот момент было 11 лет назад. Он говорит, хоккей, говорит, меняется, говорит, и атакующие защитники, они набирают популярность все больше и больше и больше, их больше всего сейчас начинают ценить, и это редкость, особенно праворукий, большой атакующий защитник. Потом все, я уже начал работать с Игорем Николаевичем, он стал моим агентом, потому что на тот момент он был агентом, и тогда он меня отправил на следующий сезон в Нью-Йорк, в Квебек. Вот, я поехал в Квебек, просто я поехал в кемп, ничего, у меня не было контакта, как поехал тоже на пробы, как на трайаут. Но ты ехал как защитник туда, да, или как нападающий все равно? Игорь Николаевич уже там договорился с генералем, то, что вот там он как защитник, там посмотрите его как защитника. Но при этом я все это время играл как нападающий. Первый год играл, мой год новичка играл в нападении. Второй год я уже начинал играть в защите, то есть я уже такой был более гибридный, то есть играл в нападении, какие-то игры играл в защите. И мой 3-й сезон, я уже по окончании 2-го сезона, получается, я сказал менеджменту, что я не возвращаюсь, я пойду в КХЛ. И поехал в КХЛ как лимитчик. Мне было, получается, летом мне исполнилось 19, и все. То есть я был... А тебя пригласили в КХЛ? У тебя было какое-то приглашение или ты принадлежал Сочи? Я принадлежал Сочи, потому что за год до этого меня зарестовали, и одновременно меня тоже пригласили. Там, давай, там, приезжай, подтягивайся, там, приезжай в кемп, там, туда-сюда, у нас есть место для тебя, там, будешь лимитчиком и так далее. Вот. И тогда на тот момент был... Сергей Александрович Зубов, тренер. Вот. Слушай, Зубов же, он сам здорово атаковал, и такой атакующий защитник. Да, мы об этом думали, того, как ехать, потому что, реально у него такая карьера была сумасшедшая, да, и сколько очков он набирал, и вообще сумасшедшая карьера получилась. То, что я поеду в Сочи, и Сергей Александрович там поможет мне, покажет, то есть, как говорится, станет таким, как наставником, потому что он был именно тем, кем я хочу стать, там, атакующим защитником, там, дирижером на большинстве и так далее. Но я не знаю, было правильно или неправильно, то, что я поехал в КХЛ, на самом деле, на самый такой высокий уровень в России вообще и в Европе сразу же, без какого-то такого опыта. То есть я вообще ни год, ни два не играл в защите, сразу же поехал в КХЛ. Это мощно, на самом деле. Да, а что для тебя, как для нападающего, был самый тяжелый, когда ты перешел в оборону? Скорее всего, это... у меня, знаешь, какой? Вот у меня пример. Я один сезон тоже поиграл в обороне из-за того, что у нас на пресезонке было там 10 или 12 защитников, и к концу пресезонки их осталось 6. И мне тренер говорит, давай попробуем сезон, начни сезон в обороне.
Я начал сезон и доходил до того, что я начинал игру в обороне, у меня был там условно загиб лидстрем, знаешь, ну лопата такая, вертолет. Да, да. По ходу матча я мог перейти в нападение, и я брал вот этот, как у Овечкина, банан, вот такой вот загиб. То есть я по ходу матча мог менять клюшки даже, вот до такого доходило у меня. А вот и когда я начал играть в обороне, для меня было очень тяжело. Мы играли тактика 1-3-1, и я был самым последним. Да. И мне закидывали всегда шайбу в зону, и я ее всегда подбирал. Это самое приятное, да. А ты представляешь, тогда Артюхин играл в Лие. Да. Я помню, вот, то есть, я столкнулся с тем, что мне постоянно по соплям так прилетало, когда забрасывали шайбу в угол. А для тебя вот что было самое такое вот, вау, это вот так вот в обороне? Это, наверное, вот эти все привычки, которые вот ты прививаешь с детства, да, это подкаты, это вот, когда ты начинаешь вот откатываться на синей линии, да, чтобы не было вот это вот, как гэп, вот это вот пространство, чтобы не давать пространство нападающему, потом выхода из зоны, то есть разворот и качество спиной, нужно развернуться и идти в подбор. Ну, все, абсолютно все, что связано с обороной, нужно было прививать, нужно было тренировать. И многие вещи, которые со мной происходили, то есть мне нужно было обдумывать. То есть это не автомат был? Так и есть, да, так и есть. И на таком уровне, когда ты играешь там НХЛ, АХЛ, КХЛ, ты должен играть на инстинктах, и вещи должны быть происходить автоматически. А у меня мозг не работал, потому что все равно у меня мозг работал как у нападающего, а те вещи, которые мне нужно было делать, я их обдумывал. Прикольно, что ты решил в КХЛ попробовать это такое, знаешь. Ну, я это не умею делать. Пожалуй, в КХЛ идеальный вариант вообще. Да, но сейчас оглядываясь, то, я сейчас, получается, в НХЛ, и... значит, все правильно делал, да. Значит, все правильно было. Потому что, реально так, если подумать, о чем мы вообще думали, но на самом деле я... Но это же авантюра, это выглядит на самом деле. Это была авантюра, это просто, знаешь... А возможно, это был вообще единственный шанс. Так и есть. Не было таких каких-то раздумываний. Я всегда в себе был уверен, и, окей, я просто хочу быть там, где я смогу больше всего и быстрее всего вырасти. То есть, окей, да, поедем, возможно, я не буду играть, но я знаю, что там тренируюсь, и, то есть, играя под Зубовым, там тренируюсь, и на тех же тренировках я смогу вырастить по максимуму. Чтобы улететь в Торонто, это и средства нужны, и это такой, рискованный шаг. То есть вы с родителями это обсуждали? Это чья инициатива была, твоя? Да, и вы из-за хоккея туда поехали или учиться? Возможности, да. Да, из-за хоккея, потому что на тот момент, как я всю детскую школу проходил в Руси, а в Руси нету продолжения, то есть нету ни молодежки, ни вышки, ни КХЛ. Хорошо, есть «Спартак», есть ЦСКА, есть «Динамо» в Москве. Или вы даже не рассматривали такие вещи? На тот момент, то есть у меня были задатки, я еще был очень поздний. То есть там 14-15 лет я был маленький, худой, то есть у меня были задатки, я был талантлив, но я был не готов, я был, откровенно говоря, очень сырой. И то есть ребята там Егор Рыков, Саша Волков, они поехали в Питер, то есть, потому что там видели их перспективу, то есть они поехали уже под МХЛ и пошли по ступени. А у меня, не было, откровенно говоря, этой перспективы. То есть мне нужно было чуть-чуть больше времени, чтобы у меня было созревание, чтобы я вырос, немножко чуть возмужал, потому что реально как ребенок еще тогда был. Так оно и получилось. И как только я уехал, я, получается, за год, наверное, на сантиметров 20 вырос. Прям, очень сильно вытянулся, подвозмужал. Как раз это было нужно. Нужно чуть подождать, чуть выждать. Я тогда помню, у меня
получается, вот в детской школе были тренеры Сергей Викторович Толстых, Николай Яковлевич Павлов. Вот, я помню, вот лет в 13, с мамой, с папой это обсуждали, лет 13, когда там ребята уже там, многие там возмужали, у кого было раннее созревание, играли, там бодались, там одежка такая конкретная была. И я много не играл. И отец там, я помню, разговаривал с Сергеем Викторовичем и говорит, ну, типа, Викторович, типа, ну, чё Данил не играет там и так далее. Он ему говорит, типа, Сань, типа, ты видел там, какие кабаны играют? Типа, они просто убьют его. Говорит, подожди чуть-чуть, нужно ему созреть и так далее. Ну, на тот момент не понимали, но очень благодарен своим там первым тренерам, что... Но они тебя просто уберегли, они тебя берегли на самом деле. Это не то, что... Уберегли. У меня один в один ситуация с тобой, у меня, ну, я был супер худой, я там и комплексовал из-за этого. А вот Гочи в 3 года вот уже такой был, как сейчас. С бородой, да? С бородой, 1,80 м, 90 килограмм. Вот я не шучу, вот я сколько играл против Гочи, вот он всегда такой был. У него... Я понял, что надо расти быстрее просто. Да, в этот момент раскусил, и то есть меня тоже постоянно, там, какой-то стык, меня тоже всегда берегли, я обижался, но я понимал, просто бы поломали. Слушай, ну у тебя в целом путь вообще супер интересный по карьере. Ты еще же помимо вот... Ты уехал там в Торонто, да, в юниорской лиге, потом вернулся в Россию, потом там, в Вышке поиграл чуть, потом уехал же в Чехию, да, насколько я... Вот это вот вообще для нас, да, новость. Да. Я себе быстро все вкратце расскажу, потому что это все растягивается так. Давай, мы здесь, возвращаясь к этому... Все 80 человек здесь для этого. Не, это интересно. Возвращаясь к этому вопросу. Короче, вот как раз наступил момент для того, чтобы понимать, куда дальше двигаться, что делать. И как раз вот узнали об этой вот детской лиге в Торонто, об академии. И на тот момент еще вот, ну, все благодаря маме с папой обязан абсолютно всем. Данил, давай, знаешь, какой вопрос? У вас была возможность, да, улететь в Торонто? Была возможность. Потом случился кризис, но это другая история. Именно благодаря родителям, благодаря Господу, именно у родителей был бизнес, да, и бизнес там хорошо там развивался и так далее, именно в тот карман времени, когда это было необходимо мне. Когда ты заиграл в НХЛ, когда ты начал получать большие деньги, что ты вот в знак благодарности как-то к родителям обратился, прикинь, сейчас скажут нет. Только не вздумай сказать, что нет. Ну, то есть ты какой-то символический подарок или, может быть, какой-то крупный подарок подарил родителям? Ну, мы съездили то есть, ну, сводил родителей на Кубу в такой небольшой отпуск. Ну, кайфово. Не, у тебя, правда, в пути, вот сколько читал перед этим, готовился, это прям невероятно. Был момент, когда ты такой, я уже не могу, просто я не могу уже, ну, вот там... Ты же в НХЛ всегда хотел, да, играть? У тебя была мечта вот попасть в НХЛ, заиграть? Да. Была мечта, да. Вот. Не, ну в плане того, что ты в вышку уже попадал, у тебя не было там... Да, что вышка, АХЛ, там, в Сочи, вот чешская лига. Вот был на твоем пути когда? Но я уже не могу против течения грести. Не, никогда не было. Вот я постоянно об этом задумываюсь. Я всегда был в хоккее ради любви к игре. Просто и все. А это ключевое. Я никогда не думал... Да. Это ключевое, потому что деньги там и успех и так далее, это приходит со временем. Но я никогда не задумывался, то есть там в юниорке там играл там за $200 в месяц там, и так далее. Я даже об этих деньгах не думал. Я просто любил игру. Я хотел играть. Я хотел играть как можно дольше, наслаждаться игрой, быть в раздевалке, быть вокруг ребят. И все. Какой ты хороший, ну насколько ты хороший. Это круто, блин. Документалка уже снимается или нет на Netflix? Вот мы же начали. Нет. Мы снимаем. Нет, кроме шуток, это прям тернистый путь. У нас просто в гостях был Толя Голышев.
И он Да. как раз рассказывал, что у него была мечта как раз хотя бы один матч провести в НХЛ. И он НХЛ, приезжал, да. как это называется, когда тренируешься, а потом Да и он просто, у него была ситуация, вы его поднимали в первую команду, он выходил на warm-up перед игрой, прям вот эти там, 13-м нападающим, знаешь, если кто травму получит, типа он играл, разминка проходила, его убирали, он там сидел, трибуны смотрел. И он там Да. буквально 20 матчей в АХЛ поиграл, сказал, все, мне это нафиг не надо, типа такое отношение, я поехал в Россию назад. А у тебя вообще другое. Видишь? Мгм. Это абсолютно нормально. Это кто чего хочет. То есть, когда мне было 5 лет, мы отмечали день рождения у меня, у бабушки с дедушкой. С моей семьей, с семьей моего друга, тогда одноклассника, мы с ним вместе начинали, вместе в детстве в созвездии играли. У нас буквально 5 дней разница дни рождения, вот, и мы вместе отмечали день рождения тогда, и был тост за то, чтобы мы играли в НХЛ. То есть Блин, это... всегда мы об этом думали, всегда об этом мечтали. То есть я помню, у бабушки с дедушкой у них был видик, вот эти кассеты, и у меня было 2 кассеты, топ-50 голов в НХЛ, и я их чуть ли не каждый день смотрел и пересматривал. То есть, естественно, там когда ты ребенок, когда ты играешь, ты смотришь туда, ты наблюдаешь и думаешь, что это просто вау. Ты, знаешь, можешь об этом мечтать, смотреть, наблюдать, и как будто это так далеко, это недосягаемо, и затем ты реально там туда попадаешь, туда играешь, и, ощущаешь это, щупаешь себя каждый день. То есть у меня реально такая благодарность вообще там, к жизни, к родителям и так далее. Реально, без шуток. Вчера катался из одной из пауз, я катаюсь и смотрю так по сторонам. И реально, вау. Я реально стараюсь запомнить, там, увидеть людей, посмотреть на лица, там, кто сидит на трибунах там, и так далее. Посмотреть на ворота, там, на баннеры, которые наверху, потому что я мечтал об этом всю жизнь, и не хочется думать об этом как... Я шел к этому реально всю жизнь, и это очередная пятница. То есть я об этом пытаюсь себе постоянно напоминать, что я могу там через 15 лет там сесть где-то, закрыть глаза и вспомнить, и как будто это было перед глазами. То есть это было сейчас. Это так круто вообще. И иметь такую реальную благодарность к жизни, просто одна из моих таких философий. Я ни разу подобного вообще не слышал. Не то, что от людей, я не слышал такого от хоккеистов. Да и вообще в целом то, что карьера пролетает, это действительно. Мы сидим здесь, казалось, мы сейчас вспоминали молодежный чемпионат мира, только он был в Оттаве, мы такие раз уже 35, и ты уже мы закончили, там кто-то, это действительно проходит супер быстро, да. Так и есть. Давайте, еще заноем, давайте поплачем. Да не, это просто напоминает нам об быстротечности жизни, это чтобы, быть, как это... В моменте. Это в моменте, кунг-фу панда, да, это типа, как это, помните этот мастер Шифу, вчерашнее забыто, завтрашнее закрыто, сегодняшнее даровано, да, это смешно примерно, так и есть, все, что у нас есть. Быть в моменте, кайфовать и наслаждаться, и все. Слушай, а ты в Чехии как оказался в итоге? Расскажи. Мы сейчас про Америку еще поговорим впереди. Нужно куда-то ехать, развиваться. Появился вариант с Чехии, то есть первая лига, экстралига, тоже высокий уровень. Поехали. Хорошая возможность для развития и так далее. Там в третьей игре забил первый гол, там и так далее. Играл на большинстве, все супер. Прошло 19 игр, мы были на последнем месте. Увольняют весь тренерский штаб, приходят 2 мужичка, там 2 легенды, там 2 старичка, там местные, старцы да? такие, местные легенды.
все по старинке там и так далее, давай, мужички, от печки и так далее. Вызывают меня в офис, говорят: Данила, мы сейчас все, по-моему, сейчас будем играть от обороны, ну, ты типа нам не нужен, там ты хороший там атакующего плана там и так далее, но там ты нам, откровенно говоря, не нужен. Ну, я, естественно, на самом деле я благодарен за откровенность, за то, что мне, ну, реально сказали там туда-сюда, там, ну, решай твое там дальнейшее направление и так далее. Вот. И мы начали как-то думать, смотреть, и появился очередной вариант поехать в West Coast. О, это же вообще легендарная лига, да? Когда увидел эту Лига, лигу, он такой: мне все интересно, лига, что да. там было. Там у нас такое... Лига западного побережья, да, вот. Нет, восточного побережья, Да. извиняюсь. Да, извиняюсь. пожалуйста, И да, не еще. ошибайся, а то мы... Извиняюсь. Вот. Потом тоже уехал где-то в конце ноября, вот, и там как она считается тоже лига развития. Хороший дивизион был, где мы, ну, довольно-таки техничный хоккей был, и все команды, против которых мы играли, там такие все ребята, мастерки такие были, так сказать, все маленькие, скилловые, то есть везде, где была долбежка, там, где вот там 5-6 драк за игру, там это было на Западе, это другой дивизион, мы против них никогда не играли. То есть в этом плане тоже повезло. Очень было весело, то есть в East Coast тебе дают проживание, то есть мы жили с ребятами, у нас тогда еще был, я играл со Степой Фальковским, который был в Питере, сейчас он в Акбарсе, да. мы с ним... А мы ты, значит, вместе следишь, да, за новостями играли. КХЛ? Или ты только за отдельными ребятами? Я на флеш-скоре каждый день смотрю, кто как играет, там счета там и так далее, но в основном вот с ребятами, с кем знаком, кого хорошо знаю. А общаешься? У тебя есть общение с кем-то из них? Да, со Степой иногда, вот с Степой Фальковским, с Васей Глотовым, который в тракторе очень хорошо общаюсь, я крестный его сына, и Никита Седов, который в ЦСКА. Вот это вот такие вот мои близкие друзья, поэтому вот из всех ребят, кто в КХЛ, вот эти трое, можно сказать. Блин, а это просто про East Coast так рассказываешь, у меня вообще другая картинка сложилась, потому что я был там один день, одну тренировку, когда меня Феникс подняли типа в первую команду, они в этот момент возвращались из поездки, я как раз там был уже в городе, они меня отправили в East Coast потренироваться. У меня впечатление от East Coast такое, там был чувак-защитник, он килограмм 300 весил, наверное, толстый, и он перед тренировкой с банкой пива заходил в раздевалку, и после тренировки с банкой пива выходил из раздевалки. Да. То есть там такие, знаешь, как бы люди... А у тебя получается... Так и есть. Да. Их знаешь, их называют тут либо холодильниками, либо фрикадельками. Фрикадельки. Ну, типа, знаешь, это митбол. Да. Котлета. Фрикаделька, такой кусок мяса. Котлета. Типа. Скажи, да, называй это котлета. Но ты кайфанул, да, с этого сезона в West Coast, получается? Я кайфанул, реально, вот, да, я был наслышан, что это за лига вообще, но мне супер повезло. И, короче, по окончанию сезона мне бостонский АХЛ Providence предлагали контракт. А также мне появился вариант поехать в Питер, в СКА. И я выбрал подписать в Питере на 2 года. А почему? Ты же вот хотел в НХЛ же играть. Ты же вот, у тебя прям вот рукой подать до твоей мечты. Ну, относительно, конечно, рукой подать, но ты здесь сейчас, в Америке, в Канаде, и ты вот рядышком. И ты решаешь возвратиться. Ну, какие мысли были? Естественно, там мы решения принимали вместе с родителями, вместе с Игорем Николаевичем Ларионовым. То есть на тот момент показалось, что вот все равно была немножко непонятная перспектива, как было ли мне вообще место в этом в ХЛ в Бостоне, в Провиденсе, и как бы там все это развивалось. И как-то вот подумали, что на тот момент вот мне стоит, реально поехать в Питер,
а, там будет хорошее развитие, потому что в Питере, в Сканеве, там приходил, становился тренером Константин Борисович Курашов. У него сын в Чикаго играет, Филипп Курашов. Вот. И он, довольно-таки там долгое время он играл в Швейцарии, тренировал в Швейцарии. То есть у него такой, можно сказать, более новый подход был. И Игорь Николаевич Ларионов еще тоже его хорошо знал. То есть мы решили, что стоит поехать, в Питер. Тоже оглядываясь назад, ты понимаешь, что вот каждый раз я делал шаг назад, чтобы потом сделать 2 шага вперед. Блин. Вот. И получается, я отыграл год в Сканеве, и летом меня обменяли в Сочи. Угу. И после Сочи я подписал контракт с Вегасом, и все, и вот начался вот. И вот ты этот пришел путь. к мечте, да? А ты не помнишь, какой это год был, Пришел вот к когда мечте. ты в Сочи провел один из самых лучших своих сезонов? Какой это год? Я не помню, с какой командой мы приезжали играть против Сочи, и у нас на установке была вводная, что вот там есть Мироманов, как бы это был не Хартли, я не знаю, был он или нет. И, Я думаю, что да, просто не помню, это то какой это время. год. Я помню, что мне говорили, там есть Мироманов, с ним очень аккуратно, это 4-й нападающий, следите за ним. То есть у нас была прям установка тебя прикрывать. Приятненько немножечко сделал? Чуть-чуть. Ты играл в Лас-Вегасе? Да. Как вообще в Вегасе играть в Да, хоккей? Я кого вот не это в понимаю. Вегасе? И вот, есть какая-то параллель, это же не просто играть в этом городе. И было ли тебе тяжело играть в Сочи, где такая атмосфера? В Вегасе кайф. Очень крутые преданные болельщики, которые всегда поддерживают, всегда на тренировках, там полная арена. На тренировках. На тренировках, да, всегда очень крутая тренировочная база, сама арена крутая. А в Вегасе как? Каждая игра — это реально как вечеринка. То есть очень близко к центру, как стрип его называют, это вот, как полоса Да-да-да, десятилетия, казино. Вот, да, и очень крутая атмосфера. Пару-тройку раз, естественно, там все команды выбирались, там было круто, вот, но так, как можно сказать, что Вегас — это 2 города, 2 в одном. То есть если ты хочешь каких-то там впечатлений, каких-то там клубы, вечеринки, выступления, шоу, ты едешь в центр. Выезжаешь 15 минут из центра, абсолютно другой город. Везде спальные районы, все тихо, все спокойно, люди живут своей жизнью и так далее. А было такое, что играть проще было про команд, которые приезжают? Потому что в Вегасе же часто бывает сплочение, другие команды устраивают. Это я прям точно знаю. Чувствовалось, что да, что многие команды так, не свой лучший Не за хоккей хоккеем, да, приехали? показывают, да, так и есть. Так и есть. Я думаю, что, и ребята сами говорят, то, что это большая часть того, что в первый год они в финал вышли. Даже так? Да, то есть что реально там команды приезжали, с ума сходили там, и реально были не готовы. Вот мы секрет знаем теперь идеальный. Я почему спросил про Сочи? Потому что похожая история, приезжает команда в Сочи, это сходить искупаться, и ты выходишь на разминку, а у тебя ноги 2 сосиски. Ты их просто не чувствуешь. Да, так и есть. Так и есть. Не, в Сочи кайф было. В Сочи кайф был вообще кайф. Олимпийский парк. Зимой, не знаю, там 15 градусов, тренировался, пошел на набережную, погулял, солнце, море, небо голубое, одно наслаждение. Потом, если у тебя выходной, я, получается, жил еще как туда немножко ближе к горам, 20 минут от Олимпийского парка и 20 минут до Красной Поляны. Получается, жил между. То есть, во-первых, был у меня выходной, я сразу ехал в горы, там гулял, наслаждался, там тоже снегом, когда хотелось, там пару раз на лыжах покатался, там аккуратно и так далее. Но Данил, очень классно было. еще знаешь, что, наверное, не к самой приятной части этого бизнеса. У тебя была тяжелая травма.
и очень долго ты был без хоккея. Ну вот как вообще в плане психики не свихнуться в этот момент? Ты же там около 13 месяцев, да, пропускал? Или это неправильно? Долго, там, 11 месяцев где-то, почти год. Когда ты проходишь через такое, я смотрел на это с точки зрения того, не то, что у меня это отнимет, да, а что оно мне может дать. То есть я порвал, получается, кресты. А ты там проходил лечение все, да, вот это время? В Вегасе, да. В Вегасе все проходил. Да, тоже очень благодарен. Тобой занимались, да? У меня прям, при контакте там все очень некрасиво было и так далее, там и мениск, там и так далее, там и вывих. Тяжелая реально травма была, и прям, даже сейчас у меня ноги все равно разные. Прошло Обожаю. 2 года. Можно все нюансы расскажи мне, чтобы мне вообще плохо стало. Ты переживаешь, да? Я переживаю. Я просто я сразу же все визуализирую, знаешь, как в Mortal Kombat, когда вот это вот финиш хим, и там вот это вот все меняется местами. Это же это очень... Через все прошли. Я благодарен всем ребятам в Вегасе, и я знаю, что это меня делает только сильнее, и все. Блин, а в Вегасе я сейчас понял, что можно же вообще бонус приятный, можно же зарплату удвоить, по идее, месячную. Не было таких? В каком плане? В казино зашел так раз, и у тебя один пейчек, там осталось 2 пейчека. Либо 50 на 50, либо у тебя ничего нету, либо ты удваиваешь. Да. А кто не любит рисковать, конечно. За 3 года я ни разу не играл в казино. И вот сейчас летом, когда мы уезжали в Калгари, я такой, мне говорю, ладно, я ни разу в казино не играл, пойду поиграю там пару раз в рулетку и там в автоматы. Напоследок. Сколько поднял? Буквально за 10 минут потерял 1000 и уехал. Понятно. Всё. Короче, не очень, да? Всё. Да, и это моя твой карьера гештальт закрыт, да. А то быть в Лас-Вегасе и не сыграть в рулетку. Некрасиво. Так и есть. Слушай, а расскажи, как у тебя обмен случился дальше в Калгари? Короче, когда я вернулся после травмы, поехал, меня, получается, спустили в АХЛ на кондишнинг, да, чтобы набрать форму. И после того, как я сыграл 5 игр, поехал в НХЛ, у меня был односторонний. В прошлом году сыграл 4 игры, и как в Вегасе, на самом деле, с того момента, когда я приехал, до того момента, как меня обменяли, они все это время шли к кубку 5 лет. И был один и тот же, можно сказать, состав и одни и те же защитники. То есть первая пара это была Мартинес Пьетранджело, вторая пара это Теодор Макнаб, и третья пара это Whitecloud и Хейг. То есть реально до того, как я приехал, год, они играли эти 6 человек, они играли вместе. И на тот момент, когда я уехал, они все еще вместе играли. То есть реально туда пролезть невозможно. 5 лет, шли кубку 5 лет одним и тем же составом. И у меня была возможность играть, только если кто-то был травмирован. То есть я был как официантом. То есть я реально ждал, что там кто-то травмируется, что у меня была возможность. И получилось так, что я травмировался сам. 2 раза. Не прокатила тактика. Да, то есть кто-то там... Теодор поломался или кто? На Новый год, 31 декабря мы играли с Нэшвиллом, я, заблокировал бросок и сломал голеностоп. У меня восстановление было 6 месяцев, 6 недель. Я вернулся, и через 2 недели порвал кресты. Слушай, а это не психосоматика? То, что ты не играешь, что ты переживаешь, и травма начинает липнуть? Не. Случайность? Не думаю. Не знаю. Может быть, я об этом так думаю иногда. Возможно, я
к себе это привлек, я не знаю. Но это тот же момент, тот сезон у меня был двухсторонний контракт, но я всегда был первый на подъем. То есть я играл в АХЛ, если там кто-то получил травму, я всегда меня первого поднимали. То есть, возможно, где-то я уже чувствовал, там, что я уже готов, меня не поднимают, там, я недоволен, там, и так далее. Вот, но что случилось, то случилось. Вот. И, то есть, я понимал, что на самом деле у меня, нету тут будущего, что, я реально как официант реально сижу и жду. Вот. И прям буквально за пару дней до конца обменов, до конца окна связался с агентом, и реально появился такой вариант, что вот Калгари обменивали это Ханифина, и Вегас были очень заинтересованы. И Калгари меня очень хорошо знали тоже, потому что я 2 года играл против их фарм-клуба. То есть как по системе они меня видели, и скауты их меня видели, то есть они меня знали как игрока, и мой стиль и так далее. Вот. И когда, получается, происходил обмен, генеральный захотел получить меня, и там первый раунд там за Ханифина, что-то вроде того. Данил, а тебя когда брали, тебе говорили твою роль? То есть нам нужен атакующий защитник, то есть у тебя сейчас какая роль? Или нам нужен защитник, там, домосед, или не лезь никуда? Мне не особо ничего не говорили. Хорошо, а как ты сейчас себя видишь в команде? Сейчас я больше двухсторонний. Угу. Ты в Россию вообще приезжаешь на перерыв летом, там что-то такое? Есть что-то тебе не хватает в России, в Америке нашего? Почему скучаешь, например? Больше всего по родителям, конечно, по родным, по друзьям. Вообще Москва для меня как место силы, и приезжаю домой зарядиться энергией, силами, и вообще сделать такую как перезарядку. Вот. Слушай, мы знаем, что у тебя супруга, американка, да, кажется. Есть что-то такое, она говорит, вы русские вообще ненормальные. Она же наверняка приезжает также в Москву с тобой. Да, и вот да, есть последние 2 года привозил ее, да. Да, есть какое-то такое, что-то такое, что она, вообще не понимает. Может быть, что-то из кулинарии, допустим, или как у нас на дороге водят. Ты ее русскому языку, кстати, учишь? Где последние полгода, наверное, у нее был репетитор, она занималась там 1 или 2 раза в неделю, но тяжеловато дается ей, но я думаю, что она все равно выучит во всяком случае. Вот. Я, кстати, с Джесси Блэкером, мы с ним вместе занимались, который в автомобилисте. Ага. Мы с ним вместе занимались в зале в Вегасе. Я знаю, что у него жена свободно по-русски разговаривает, что она реально выучила, потому что они в России, он в КХЛ играет. Такой интересный момент. Вот. Но жена, она учит. Мату научил уже, самое главное. Хорошо, она борщ тебе варит? Нет. Мы потому что созванивались с Ильей Михеевым, да. Обсуждали. У меня мама с папой приезжали в октябре. Мама наварила там, не знаю, там сколько литров борща, все заморозили. Все недели русской кухни у тебя были, да? Потихоньку едим, да. Пельмени мама с папой налепили, да. Борщ, сало, все как полагается. Но все равно в Калгари украинцы, русские, там белорусы, и много магазинов, ресторанов, там ресторанчик есть, там такой как небольшая сеть, «Матрешка» называется, там вкусные борщи, голубцы там и так далее. Но жена у меня очень любит русскую кухню, особенно борщи, пельмени. Очень просто это приготовить, класс. разогреть. Круто.
Пельмени. Данил, перед тем, как мы тебя отпустим, у нас, я не знаю, видишь ты или нет, у нас здесь хоккейная площадка перед нами стоит. Стоит Да. 10 игроков. Да. И мы хотим тебя спросить, кого бы сейчас из КХЛ, какую бы ты пятерку создал для себя и забрал бы в НХЛ ребят, и создал бы пятерку? Кто? Вау. It's a hard question, yes. Где один защитник Пятерку. уже Даниил Мироманов. То есть, получается, 4 4 полевых и вратарь, да? Да. Да, кого бы ты в НХЛ к себе забрал на усиление? Нас нельзя, мы уже Ну и- закончили. Ладно. К себе в пару я бы взял Никиту Седова, Так. что он слева. Потом Васю Глотова в центре. Кстати, вот про Васю Глотова. Для тебя новость, что он переподписал в «Трактор» и не попробует свои силы в НХЛ? Мы с ним это обсуждали. Потому что у нас у обоих такая была цель. Ну, цель жизни, на самом деле, да. Но тонкий момент. Здесь тоже от возраста зависит. И у него еще сын родился не так давно, поэтому... Ну, это из зоны комфорта такой выход серьезный, поэтому это немногие могут согласиться. Но это не то, что зона комфорта. Здесь, то есть, тоже Вася понимает, как бизнес работает. То есть ты едешь, да, там, на одно место, где конкуренция с 4 ребятами, которым 20, 21, 22, которые знают, что могут в АХЛ там 1, 2, 3 года, если нужно, отыграть. Ну да. Это тонкие моменты. На самом деле здесь так все глубоко. Здесь невозможно угадать по факту, да. Так все тонко, что я на самом деле каждый день, чуть ли не каждый день, а каждую неделю какие-то новые вещи для себя узнаю. То есть и для меня самого какие-то вот решения, которые принимают там руководители, там тренеры и так далее, я реально не понимаю, откуда они приходят. Мгм. Вот. Поэтому так. Но я на самом деле рад за Васю, хороший контакт подписал. Да, это Да. так и есть. Так, он в центре. И буду болеть за «Трактор». Добро. Да, у них в этом году Плей-офф. хороший шанс, очень хороший. Да, и команда, и... Хорошая бригада, да, Да. бригада. Кстати, там и Коростелев, да, о котором ты говорил. Ну вот у нас Ник- осталось да, два Никита. крайних. Кто, да, у нас? Я бы одним первокрайне бы взял Ливу, скорее всего, Джош Ливу. Ага. Блин, это вообще монстр. Хороший выбор. Ты знаешь его сейчас по выступлению в КХЛ или до этого уже знал? Я помню его в НХЛ, но мы все видим, как он Раскрылся. КХЛ сейчас. Ну да. Да, раскрылся, не то слово, да. И мы вот сейчас недавно ходили на ужин, там он наш очень хороший друг Кадри, вот, и Кадри говорит то, что Лева очень нравится в Уфе, и прям, кайфует, там, наслаждается. Говорит, девушки ничего, говорит, там, пару раз, говорит, в Дубай съездил нормально. Не девушки, ничего, в Дубай съездил, все нормально. И последний. Кто еще у нас? Кайфует. Молодчик, красавец. Последний... Ладно, Потап, бери. Наверное, Шабанов. О, Шабанита. Тоже хороший выбор. Не, у тебя хорошая пятерка получается. Так-то пятерка вообще не... по большому счету, эта пятерка может сыграть в любой команде. В любой лиге. Да. И вратарь. Я забыл Необходимо, про вратаря. Вратарь, точно. Макс Третьяк. А мы с Максом в Сочи были. Да, я и поэтому и сказал. Да. Макс хороший вратарь. Третьяк. И парень тоже очень хороший. Я сейчас хочу подумать чуть-чуть. Ты прям как генеральный менеджер, ты прям так подходишь. Это очень ответственно. У тебя нет шанса неправильно ответить. Потом выступать, это пятерка, конечно, ничего себе. Фукаля.
Либо Фукали, либо... Ну Исаев из Ярика. Либо Просвет. Набоков, Магнитогорск. Мне вот эти два вратаря нравятся. Да. Они вообще какие-то монстры. Мгм. Но Ну, я либо выберу- Просветов. Все, 4 вратаря у тебя получается. 4 вратаря и 5 человек. Хорошая пятерка получилась. Я не знаю, мне нравится. Дань, тебе успеха в Да. этом сезоне Да. с командой, отдельно тебе, да, очень крутой, светлый парень, прям невероятная история твоей карьеры. Рад знакомству, всего самого доброго тебе. Спасибо. Спасибо. Всем нашим Очень рад. привет очень рад. передавай. Да, Обязательно. Обязательно, пацанам всем обязательно. привет, да. Пацаны. Всё. На связи. На связи. Увидимся в Москве. Добра, Всё, давай, пока. Данил, все, всего доброго, Всё. пока. Пока.